то есть в напряжении, да? Да. Да, я специально. Да, ты видел, как Да он вообще это? кошмар. И улетел, да? Да, вон он туда, куда во дворы ушел. Охрена. Была мужик. Че тупишь-то, блядь? Ебланич. Сука! Бля! Задел он его. Он вот так пролавировал, задел машину, и все. Я так и не видел. Ну, а смотреть надо. Я вперед смотрел, не на них. Вот такие же идиоты. Надо сейчас. Давай, объезжай. А то сейчас оторвался. Хорошо, хоть никого не было на встрече. Твою мать! Блядь! Пиздец, блядь! Ой, мамочки родная! Вот так. Прибыли, блядь! Да ладно, что начну пацанов. Задом выдернуть просто. Так, вот передний привет надо было газ чуть-чуть добавить, либо выровняло. Но рулем начал лететь. Я на задний, наоборот, всегда газ отпускаю. Не торможу, просто отпускаю, но натяжечку выравниваю машину. Вот если перегазую, ее оп, отпускаю, выравниваю, видишь? То есть я контролирую машину. А если вот, например, смотри, сейчас буду не контролировать, я ее спустил и торможу. И
Ёб твою мать. Тут только вперед. Зеркало раздолбил, блядь.